Храм литературы – это конфуцианский храм в Ханое, где находится Императорская академия, первый национальный университет Вьетнама. Храм был построен в 1070 году во времена правления Ли Нянтонга, и это один из немногих вьетнамских храмов, посвященных Конфуцию и его ученикам и последователям. Несмотря на последующие войны, прочие катастрофы, здесь до сих пор сохранились старинные архитектурные стили многих династий, а также драгоценные реликвии. Храм стоит к югу от Ханойской цитадели, и на его территории полным-полно разнообразных павильонов, холлов, статуй, стел, где проходят церемонии, учебные занятия и даже экзамены. Внимательно рассматривая современные вьетнамские банкноты разного достоинства, можно одновременно познакомиться с некоторыми памятниками истории и культуры. 100 тысяч донгов – купюра нежно-зеленого цвета. По этой банкноте можно найти дорогу в знаменитый храм литературы, один из символов Ханоя. В российских рублях 270 рублей или 4 американских доллара. Общий вид храма, как такового, сильно напоминает храм в Куфу, месте рождения Конфуция. Территория комплекса 55 тысяч квадратных метров, и здесь расположены литературное озеро, парк Гиам и внутренние дворики, окруженные каменной стеной. Перед прекрасными каменными главными воротами стоят 4 высокие колонны. От ворот расходятся 3 тропы, которые проходят через весь комплекс. Центральная была зарезервирована для монарха, а та, что слева, для мандаринов из администрации, а правая для военных мандаринов. 3 тропы делят внутреннюю территорию на 5 двориков, первые 2 из которых представляют собой тихие, поросшие старыми деревьями уголки для отдыха учеников. Каждый из двориков имеет свои особенности. В первом можно увидеть 2 небольших ворот, которые носят название ворот приобретенного таланта и совершенной добродетели. Во втором дворике находится литературный павильон, уникальное архитектурное сооружение, выстроенное в 1805 году. Павильон красного цвета построен на 4 белых каменных сваях, и внутри находится бронзовый колокол, который звонит по специальным случаям. В третьем дворике находится колодец небесной чистоты, по другую сторону от которого расположено 2 больших зала, где хранятся храмовые сокровища. В 4 дворике можно увидеть 2 зала, которые первоначально были предназначены для размещения в них алтарей. В центре стоит церемониальный павильон, а рядом святилище Дайтан, где молились Конфуций и 4 его ближайших последователей. В маленьком музее можно увидеть чернильницы, книги и личные вещи некоторых студентов, которые здесь обучались. Наконец, в 5 дворике стоит Императорская академия. Комплекс построек состоит из основного учебного корпуса, помещения для хранения и общих спален для учеников. Святилище Кхай-Тан было выстроено в честь родителей Конфуция. В 1946 году дворик был уничтожен французами, но в 2000 году его восстановили на прежнем месте в соответствии с традиционной архитектурой. В специальном здании позади размещены барабан и бронзовый колокол. Ширина барабана более 2 метров, высота более 2,5 метров
вес 700 килограмм. Колокол был заново отлит в 1000 году, и его высота тоже превышает 2 метра. В 1484 году правитель Ле Тантонг воздвиг 116 стел из голубого камня, которые установлены на спинах каменных черепах священных животных для нации. Сегодня из них сохранилось только 82 стелы докторов, ценный исторический источник для изучения культуры скульптурной школы Вьетнама. На каждой стеле можно увидеть древние гравировки с именами тех, кто прошел королевские экзамены. Стела Храма литературы внесены ЮНЕСКО в список объектов всемирного документационного наследия. Архитектурный облик храма является имитацией оригинального стиля, в котором построен китайский храм Ван Миэу, находящегося на родине Конфуции. Он привлекает к себе не только гостей города и туристов. Сюда приезжают художники и поэты. Между стел можно увидеть сидящих студентов с книгами, которые надеются получить помощь от мудрых предков и верят, что это приносит удачу на экзаменах. Сюда приезжают свадебные кортеджи, желающие сфотографироваться на память, а также здесь можно встретить девушек в национальных одеждах, которые очень похожи на выпускниц. Последнее здание достопримечательности Ханоя самое большое и имеет 2 этажа. На верхнем этаже находится балкон, откуда посетители кидают деньги на крышу. Также сюда на экскурсию, как и в этнографический музей, постоянно привозят вьетнамских школьников, чтобы дети могли изучать историю своей страны и культуру на примере своих предков. Храм литературы можно и нужно посещать не торопясь, самостоятельно, тем более, что это можно сделать с аудиогидом. Есть перевод на различные языки, в том числе и русский. Также есть брошюры с картиной комплекса. Взять аудиогид 50 тысяч донгов можно в билетной кассе, которая расположена слева от центрального входа в храм литературы. Для возврата аудиогида не требуется вновь идти
к этой кассе. Достаточно опустить аппаратуру в специальный бокс, который вы увидите на любом выходе территории комплекса. На этом наше путешествие по Вьетнаму не заканчивается. Если вам понравилось видео, подписывайтесь на наш канал, задавайте вопросы, оставляйте комментарии. Всего вам доброго, до новых встреч!